Так выглядит мое рабочее место, офис. Основная моя задача это планирование. Вот здесь у меня есть дома, продвижение по датам. Каждый месяц отмечаю, сколько было построено, когда, где, по этапности. Здесь тоже продвижение. Здесь у нас такой оверлей на магнитах. Мы можем двигать каждую бригаду, где какая бригада находится, чем занимается, основные задачи. Также я сюда вывожу фотографии, распечатываю и обычно указываю красными нитками те, что вы видели. Я именно обозначаю, где данная проблема и что нужно сделать. Так вот выглядит наш офис. Здесь чертежи. Это скайлайт, который вы видели, который уже смонтирован. Как-то так. Сегодня гроза, нет смысла мне брать весь свой железо, все инструменты. На всякий случай возьму только вот такую легкую отвертку. Если вдруг что-то надо чуть-чуть где-нибудь так закрепить. Сегодня у нас в основном логистические задачи.